حي على الفلاح. Чистый Всевышний Аллах, как Он сказал, когда ты не уповаешь на Аллаха, Пречистый Всевышний Аллах заставит тебя уповать на самого себя. А если Аллах предоставит тебя тебе самому, с твоей слабостью, плохими качествами, поверьте мне, все, что вы увидите в жизни, это страдание. Мир полон стрессов, мир полон тревог, мир жаждет. Они хотят познать Аллаха, им нужно познать Аллаха, познать Малика, царя, который Пречист Он Всевышний сказал в Коране. Спросите любого мусульманина, брата, сестру, ты веришь в Коран? Конечно. О чем ты, шейх? Конечно, я верю в Коран. Ты веришь в Аллаха, веришь в Коран? Да, верю. А Пречистый Всевышний Аллах обещал. Малик, царь. Чья речь правдивее речи Аллаха? Пречистый Всевышний Аллах говорит: тому, кто уповает на Аллаха, достаточно его. Аллаха достаточно для него. В другом аяте Пречистый Всевышний Аллах спрашивает. Риторический вопрос. Всевышний Пречистый Аллах говорит: разве Аллаха недостаточно для его раба? По сути, Аллах говорит: разве меня недостаточно для тебя? Зачем ты ходишь там? Зачем ты умоляешь творение Аллаха? Все, что я прошу, это 2 раката намаза с верой в сердце, и я решу все твои проблемы. Но сын Адама из-за слабой веры, из-за нехватки знания, слабой связи с Аль-Вакилем преследует мираж. Мы бегаем в поисках какого-то логического решения, и мы забываем Пречистого Всевышнего Царя, управляющего небесами и землей. Поэтому, мои братья и сестры, пророк Аллаха учил детей. Он учил детей вере, убежденности и доверию к Аллаху. Абдулла бин Аббас был маленьким ребенком. Пророк Аллаха, передается, что Абдулла бин Аббас сказал: я бежал за пророком Аллаха, едущим на верблюде. Пророк Аллаха сказал: о мальчик, я научу тебя нескольким словам. Храни память об Аллахе, и Он будет хранить тебя. Храни память о Пречистом Всевышнем Аллахе, и ты обнаружишь Его перед собой. Когда ты просишь, проси Аллаха, не проси кого-то еще. Не умоляй кого-то еще. У Аллаха есть решение для всех твоих проблем. Если ты уповаешь на Аль-Вакиля, доверяешь Ему, клянусь Аллахом, у Аллаха есть решение на твою проблему. Когда ты просишь, проси только Аллаха. Обращайся за помощью только к Аллаху. На самом деле, как мы говорим, «Ияка на'буду ва ияка наста'ин». Тебе и только Тебе мы поклоняемся. О Аллах, к Тебе и только к Тебе мы обращаемся за помощью. Но опять же, вы можете говорить это языком без твердости в сердце. Обращайся за помощью только к Аллаху. И знай, о Ибн Аббас, маленький мальчик меньше 13 лет. Если весь мир, небеса и земли, джинны и люди соберутся все вместе, чтобы принести тебе пользу в чем-то, мельчайшую частицу пользы, они не смогут сделать ничего, кроме того, что Всевышний Пречистый Аллах предписал тебе. И знай, если мир соберет все свои старания, интеллект, все заговоры и планы, чтобы навредить тебе, они не смогут, кроме как в том, что Аллах предписал тебе. Перья подняты и чернила высохли на страницах. Все постановлено, все предрешено. Теперь только ты и Аллах. Уповай на Аллаха и будешь счастлив. Я хочу закончить свое выступление предостережением, потому что многие люди неправильно понимают упование и убежденность. Неправильно понимают упование на Аллаха. Они думают, что упование на Аллаха значит не работать и ничего не делать. Сидеть дома, делать дуа, и все разрешится. Это не из религии. Мухаммад, да благословит его Аллах и приветствует, когда он переселялся из Мекки в Медину, он принял меры.
Пророк Аллаха, ангелы с ним, помощь Аллаха с ним. У него было полное доверие Аллаху, но он предпочел другой маршрут обычному – вывести людей из Медины. Неужели у пророка Аллаха не было упования на Аллаха? Ля хауля ва ля куввата илля биллях. Нет, конечно. Но он, да благословит его Аллах и приветствует, знал и учил умму, что упование на Аллаха не противоречит тому, чтобы действовать и принимать меры. Я делаю, что могу, и у меня нет стресса. То есть он, да благословит его Аллах и приветствует, выбрал другой маршрут. За ним был тот, кто заметал его следы его перемещения. И затем, когда неверующие настигли его, когда они достигли Абу Бакра, да будет доволен им Аллах. В пещере Абу Бакр, радийаллаху анху, мог видеть их над своей головой. Если кто-то из них посмотрит под ноги, увидит нас. О, Абу Бакр. О, Абу Бакр. Что ты думаешь о двоих, третьим для которых является Аллах? Не переживай, мы сделали все, что можно, а теперь не беспокойся. Это удовлетворенность и сила, которая есть у верующего. Когда мы познали Аль-Вакиля, пречист он Всевышний. Я прошу пречистого Всевышнего Аллаха сделать нас из тех, кто соблюдает то, что слышит. أكتب الأصوات أقرأ أستشف المفردات وأرى همس المعاني بين طي الكلمات.